Позицию меняем часто. После каждого пуска новая позиция. На старой позиции не возвращаемся для того, чтобы не было возможности противнику нанести нам огневой удар. Ну, до начала спецоперации у нас было слаживание, боевое слаживание расчетов. Каждый друг друга знает, каждый друг друга может заменить. Это очень большую роль играет, потому что вышло уже все на тот уровень, что мы без слов можем друг друга понять, друг друга заменить. То есть все парни уже профессионалы стали, все знают свою роль, все знают свою задачу. То есть им только можно сказать огромное спасибо. Получил 2,122. Выполняю 2,124.